доске пойдет. К доске пойдет. К доске пойдет. Можно? Сидоров, почему ты опоздал? У меня трамвай сломался. Давай свой дневник и садись на место. Не суй на уроки! К доске пойдет. Можно? Можно! Петров, Петров, почему вы опоздали? Опоздали. А да у нас вообще трамвай вообще сломался. Да трамвай вообще сломался. Это неуважительная причина. Кладите ваши дневники, дневники на стол и садитесь. К доске пойдет. Кто это сделал? Кто это сделал? Это Федотов. Федотов. Чё? Ничего. А встань и выйди из класса. А чё я сделал-то? Ты сказал. А это я, чёль? А кто? Пушкин, чёль? Выйди из класса. Лизунова к доске. Максим Горький. Песня о буревестнике. Над седой равниной моря ветер тучи собирает. Между тучами и морем гордо веет буревестник черный молнии подобный. То крылом волны касаясь, то стрелой взмывая к тучам, он кричит: Федотов! Федотов, выйди из класса. Чё я сделал-то? Ты сделал. И тучи слышат радость в смелом крике птицы. В этом крике жажда бури, силу гнева, пламя страсти и уверенность в победе слышат тучи в этом крике. Иванов, почему опоздал? Трамвай сломался. Дневник мне на стол. Федотов, выйди из класса. Нет, что я сделал-то? Не, это я, чёль? Да! Чайки стонут перед бурей, стонут, мечутся над морем, и на дно его готовы спрятать ужас свой пред бурей. А можно войти? Давай, дивдик. И гагары тоже стонут. Да! Им, гагарам, недоступно наслаждение битвой жизни. Гром ударов их пугает. И тут... Что? Трамвай сломался. Дневник на место. Давай! Глупый пингвин робко прячет тело жирное в утесах. Только гордый буревестник реет смело и свободно над седым от пены морем. Все мрачней и ниже тучи опускаются над морем и поют, и рвутся волны к высоте навстречу грому. Гром грохочет, пенит небо, стонут волны с ветром споря. Вот охватывает ветер стаи волн объятием крепким и бросает их с размаха в дикой злобе на утесы, разбивая в пыль и брызги изумрудные громады. Буревестник с криком реет черный молнии подобный, как стрела пронзает тучи, пену волн крылом срывает.
Федотов, выйди из класса. Нет, что я сделал-то? Ты крылом волны касался. Это я что? Пену вон крылом срываешь. Вот он носится, как демон. Гордый черный демон бури. И смеется, и рыдает. Кто смеется и рыдает? Он над тучами смеется. Он от радости рыдает. Вон из класса. В гневе грома чуткий демон. Он давно усталость слышит. Он уверен, что не скроют тучи солнца. Нет, не скроют. Ветер воет, гром грохочет. Синим пламенем пылают стаи туч над бездной моря. О, трамвай сломался! Он из класса! Море ловит стрелы молний и в своей пучине гасит. Точно огненные змеи вьются в море, исчезая отражение этих молний. Буря! Скоро грянет буря! Это смелый буревестник гордо реет между молний над ревущим гневно морем. То кричит пророк победы! Пусть сильнее грянет буря! Та, что мглою небо кроет! Молодец. 5. Федотов, вон из класса. И без родителей не приходи. А что я сделал-то? Он Горький опоздал. Можно? У меня трамвай сломался. Опоздал, опоздал. Не дразнись, а то получишь. Опоздал, опоздал. Мария Аронова, Марина Дябут, Елена Лабутина, Евгений Ткачук, Павел Акимкин.